Держите свою жизнь в тишине. Не выставляйте на показ счастливый брак, успехи детей, новые покупки и достижения. Не все будут искренне рады за вас. Многие комментарии — лишь маски зависти, фальшь, за которой прячется дурной глаз. Иногда достаточно одного взгляда, и все рушится. То, что вы показываете миру, становится уязвимым. Берегите свои благословения, скрывайте их не из страха, а из уважения к их ценности. Потому что то, что остается в тени, невозможно разрушить.